утонула. Видишь, отлетела что-то даже. Ёбаный. Пиздец. Ай, блядь. Да что лезете там? Если он какой-то да, получать запах, получать туманную перспективу, слетает он или нет. Потому что ты очередной раз пошел, да, не прошел ко мне.
но пока без особых успехов. Но, правда, сейчас это опять же более 32 тысяч жителей подписали петицию к столичным властям в Петербурге. А на сегодня в 19:30 возле метро Люблино намечены народ. Официально, кстати, разрешенные, естественно. На них приглашены и депутаты Госдумы, и мы Гордумы. Ну, в общем, посмотрим, послушаем. Держитесь направо, затем въезд налево. Въезд налево, затем поверните налево. Ёб твою мать. Поскользнулся. Живой. Ёб твою мать. Поскользнулся. Ёп, блядь. Да вы ж поехали уже, блин.